Сейчас я вам покажу, как с помощью обыкновенной питьевой воды развести костер в сыром лесу. Для убедительности я сейчас ее выпью, чтобы вы не подумали, что это что-то другое. Обыкновенная вода. Прошу обратить внимание на то, что дрова, блядь, действительно очень сырые. Вот, мажется рука даже. Поливаю дровишки, собственно, водой. Вот так вот, побольше, чтобы лучше горели. И все, что мне понадобится, это обыкновенные спички. Смотрите, как это работает. Ну, бля, гори, что ты? Сейчас разгорится, нихуя страшного. Ну, уже обратите внимание, что спички уже прогорели. Но процесс пошел.